сколько можно уже кашлять? Ты уже 2 месяца кашляешь. У тебя точно инфекция какая-то. Давай начинай антибиотик принимать. Там как раз оставить. Никогда так не делайте. Если вас беспокоит длительный кашель, кашель более 8 недель считается хроническим, обязательно обращайтесь к врачу. 3 наиболее частые причины хронического кашля – это кашлевой вариант бронхиальной астмы, гастроэзофагиальная рефлюксная болезнь или патология верхних дыхательных путей, или по-другому кашлевой синдром верхних дыхательных путей. Сначала устанавливаем причину, а потом уже назначаем лечение, не наоборот.